السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Азур говорит, месяц Рамазан подходит к своему концу. Вероятно, в некоторых местах сегодня последний день Рамазана, а в некоторых завтра. И таким образом, согласно словам Аллаха, отчисленное число дней Рамазана уже прошло, и, вероятно, многие из нас уже обрели благословение этих дней. Многие из нас в течение этого месяца прошли через новые испытания и получили новый опыт. И теперь мы должны молиться и приложить усилия, чтобы эта милость, эти благословения и новый духовный опыт стали частью нашей жизни, и наши шаги, приближающие нас к Аллаху, не должны остановиться. Более того, они всегда должны двигать нас все дальше и дальше, и каждый наш шаг должен приводить к обретению неисчислимых благословений. Сегодняшняя пятница является последней пятницей месяца Рамазан. По милости Аллаха, большинство из нас, проявляя особую заботу, совершает пятничные молитвы, но некоторые из нас являются теми, кто придает особую важность именно этой последней пятнице Рамазана. Поскольку община распространяется по всему миру, и люди различных социальных слоев общества входят в общину,
то они под влиянием прежнего воспитания, не придавая особой важности пятнице в течение года, они придают особое значение последней пятнице Рамазана и, подобно общераспространенным представлениям мусульман не Ахмади, они считают, что участие в молитве последней пятницы Рамазана, которую обычные мусульмане называют Джумат аль-Вида, избавляет их от пороков и недостатков всего года. И они считают, что совершение молитвы в эту пятницу делают их выполняющими свои обязанности в отношении поклонений в течение целого года. Так что я хочу напомнить таким людям, даже если их несколько человек, о том, что они не должны забывать, что участие в этой пятничной молитве не сделает нас достигающими цели нашей жизни. Из книги Всевышнего Аллаха и словами святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, подтверждено, что совершение только последней пятничной молитвы в месяц Рамазан не является средством спасения для нас. И нигде не доказано, что если человек хочет обрести спасение, то ему достаточно принять участие в этой последней пятничной молитве, и это улучшит его здешнюю жизнь и жизнь в будущем мире. Так что наша молодежь, а также те из нас, кто проявляет лень в отношении совершения пятничной молитвы, должны помнить о том, что такое представление о последней пятничной молитве в месяц Рамазан существует только у мусульман не Ахмади. А у ахмадийской мусульманской общины, согласно учению Всевышнего Аллаха и его посланника, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, нет никакого понятия Джуматуль Вида и не должно быть. Да, если тот, кто принимал участие в этой пятничной молитве, проявляя особую заботу с той мыслью, что сегодня я обещаю, что я избавлю себя от тех слабостей, из-за которых я не принимал участие в пятничных молитвах, и отныне я буду уделять этому особое внимание, то тогда эта пятница, безусловно, имеет для него особую важность. Более того, этот день имеет для него особую важность, и не только пятница будет для него благословенной, но и более того, каждый момент жизни такого человека, в котором произошло такое духовное преобразование, и появилась мысль об этом, и он твердо пообещал Всевышнему Аллаху, что отныне он будет придавать особую важность всем его повелениям и стойко придерживаться этого, то для него этот день и этот момент станут Ляйлятуль Кадр, ночью предопределения, когда после темной ночи для него появляется духовный свет. И как я сказал в прошлой пятничной проповеди, что Хазрат Обетованный Мессия мир ему сказал, что для человека одним из видов Ляйлятуль Кадр является время его духовного очищения. То есть, когда он, совершая в себе духовные изменения, поклоняется перед Всевышним Богом и дает ему обещание о том, что он будет выполнять все его повеления и будет стойко придерживаться этого. А что сказал нам Всевышний Аллах о важности пятничной молитвы? Об этом говорится в тех аятах, которые я прочитал в начале проповеди, в которых Всевышний Аллах изрекает. «О вы те, которые уверовали, когда призывают на молитву в предписанную часть пятничного дня,
то устремляйтесь к поминанию Аллаха и оставьте торговлю. Это лучше для вас, если вы знаете. И когда молитва завершена, то расходитесь по земле и ищите милости Аллаха, и поминайте Аллаха много, чтобы преуспели вы. Из этих аятов стало ясно, что Всевышний Аллах обратил наше внимание на то, чтобы мы, создав богобоязненность в своих сердцах, оставив все свои мирские дела, принимали участие в пятничных молитвах. Всевышний Аллах в этих аятах не приказал, чтобы мы принимали участие только в пятничных молитвах во время месяца Рамазан или только в последней пятничной молитве Рамазана. Более того, Всевышний Аллах изрек, что каждая пятничная молитва важна, поэтому если вы верующие и претендуете на то, что вы уверовали, то тогда для вас каждый пятничный день имеет большую важность, чем другие дни. И он предназначен для особого поминания Аллаха, поэтому, оставляя свой бизнес, свою торговлю и другие занятия, следует принимать в ней участие. Всевышний Аллах, изрекая: «О вы те, которые уверовали», сделал очень важным условием веры совершение пятничной молитвы. То есть для них является обязательным участие в каждой пятничной молитве. Так что человек, не принимающий участие в пятничной молитве без какой-либо уважительной причины, должен подумать о состоянии своей веры, и также должны подумать об этом те люди, которые приходят на пятничную молитву поздно. Если они хотят прийти на пятничную молитву, то они должны заблаговременно закончить свои дела. Так что Всевышний Аллах повелел: когда вас призывают к пятничной молитве, вы должны закончить все свои дела. Как все мы знаем, здесь, в Англии, в час дня начинается пятничная молитва, и мы должны приходить на нее в соответствующее время. А здесь, в Европе, нужно добавить время на пробки, поэтому мы должны подготовиться заранее. В этих странах есть также проблемы с пробками, парковкой и другими подобными им вещами, и особенно в час пик. Мы должны предусмотреть все эти вещи. И поэтому в пятничный день мы должны, рассчитав время, выйти заблаговременно, чтобы успеть на молитву. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, объявил о том, что те, кто приходит на пятничную молитву заранее, заслуживает большой награды. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что в пятничный день у каждой двери мечети стоят ангелы, которые записывают имя первого приходящего и каждого последующего, и таким образом они составляют список всех приходящих в мечеть до тех пор, пока имам не закончил свою проповедь, и после этого они закрывают книгу своих записей. Это означает, что каждый человек, приходящий в мечеть и поминающий Аллаха в пятничный день, заслуживает особой награды. Они получают награду за то, что они ждут имама, и за то, что они внимательно слушают проповедь. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сделал большое предупреждение для тех, кто не придает особого значения пятничной молитве, сказав, что на сердце того, кто сознательно оставил подряд 3 пятничных молитвы, Всевышний ставит печать. Поэтому мы все должны всегда помнить о важности пятничной молитвы. Нигде в Священном Коране Всевышний Бог не сказал, и нигде Святой Пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, не сказал, что последняя пятничная молитва в месяц Рамазан имеет особое значение. Более того, обо всех пятничных молитвах сказано, что все они являются важными.
В одном из повествований святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, даже сказал: «О мусульмане, Всевышний Аллах сделал для вас пятничную молитву идом, праздником. Поэтому вы должны, совершив полное омовение, подготовиться к ней по-особому». Это свидетельствует о важности пятничной молитвы и требует от нас, чтобы мы особенно готовились к ней. То есть мы должны оставить все свои занятия, все дела, всякий бизнес и сделать в них перерыв, чтобы прийти в мечеть для совершения пятничной молитвы. Поскольку доказано, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, четко и ясно разъяснил важность пятничной молитвы, то это доказывает, что для увеличения уровня своей веры совершение пятничной молитвы для каждого верующего является обязательным. И не только это, но и более того, он также раскрыл предупредительный аспект, сказав, что сердце того, кто сознательно оставляет пятничную молитву, отказывается от совершения благих дел. Так что это является очень страшным моментом. Поэтому те, кто проявляет лень в совершении пятничной молитвы, должны проанализировать себя, и если у них нет никакой уважительной причины для несовершения пятничной молитвы, то они должны избавиться от этой лени. Ислам не является такой религией, которая в отношении религии проявляет только строгость. Ислам не только предостерегает в отношении несовершения пятничной молитвы, но и принимает уважительную причину, а тот, кто не приходит на нее без какой-либо уважительной причины, бывает наказан. То есть оставлять пятничную молитву без какой-либо уважительной причины нельзя. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, рассказал также и об этих уважительных причинах. Какие люди имеют право представить эту уважительную причину? Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что для каждого мусульманина совершение коллективной пятничной молитвы обязательно, за исключением 4: раба, являющегося собственностью кого-то, женщины, ребенка и больного. Вот это и есть прекрасное учение ислама, которое разрешает не приходить на пятничную молитву некоторым принужденным к этому людям, у которых есть уважительная причина. Это не означает, что у каждой женщины, ребенка, больного и раба, который вынужден из-за жестокости своего хозяина не приходить на пятничную молитву, сердца станут черными. Нет. Для этих людей сделано исключение. О них не сказано, что на их сердца будет поставлена печать. Если женщины приходят на пятничную молитву, то пусть приходят. Кроме пятничной молитвы, есть еще и пятикратная молитва, и их коллективное совершение является обязательным только для мужчин. Для женщин не обязательно, чтобы они приходили в мечеть. Но если они приходят на пятничную молитву, то это является благим делом для них. А если они не приходят, то в этом нет ничего плохого. Но некоторые женщины приходят с маленькими детьми и отвлекают других людей от молитвы. У женщин есть также и другие домашние дела, из-за которых им разрешается оставаться дома. И женщины, у которых есть маленькие дети, как я уже сказал, приходя с ними в мечеть, отвлекают других от молитвы. Они не должны приходить в мечеть, даже если им легко добраться до нее, по той причине, что они отвлекают других, молящихся от молитвы, и мешают другим людям слушать проповедь. Только приход на молитву Ида является обязательным для каждой женщины. И даже если она не будет совершать молитву, то она будет слушать проповедь. Также участие в пятничной молитве не является обязательным для раба, который принужден к ее несовершению своим хозяином. В наше время нет такого рабства, как это было в прежние времена. Да, есть такие люди, которые работают на кого-то, но они не относятся к числу рабов, поэтому они из-за этого разрешения не должны причислять себя к числу рабов, за исключением какого-то очень сильного принуждения. Допустим, что хозяин очень суров и вообще не отпускает человека на молитву, и у человека, кроме этой работы, нет никакого другого источника существования. И существует опасность его полной нищеты и даже голода, то в этом случае для него может быть сделано исключение.
Потому что это состояние является состоянием принужденного, а принужденному в некоторых случаях разрешается даже употребление харама, запретного. Но вообще-то в настоящее время такого состояния принуждения не бывает. Если поговорить с хозяином, то даже если он является христианином или принадлежит к другой вере, то он отпускает его на какое-то время или отпускает его через пятницу. Более того, есть много таких мусульман Ахмади, которые сообщили мне о том, что они отказались от какой-то работы, потому что хозяин не отпускал их, и после этого Всевышний Аллах даровал им лучшую работу, чем у них была. Так что если мы будем следить за этим и проявлять уважение к пятничной молитве, и затем будем молиться о том, чтобы Аллах устроил нам облегчение, если у нас есть какие-то трудные обстоятельства, и существует опасность потерять свою пятничную молитву, то Всевышний Аллах принимает мольбы, вознесенные сердечной болью. И Он Сам создаст для нас обстоятельства, создающие облегчение в этом. Я также сказал о том, что не следует приводить с собой маленьких детей на пятничную молитву, потому что это отвлекает других молящихся. Я сказал о женщинах, но некоторые мужчины тоже приводят с собой маленьких детей. Они должны быть осторожны в этом, и они должны оставлять детей в той части мечети, которая отведена специально для детей, или они должны остаться там вместе с ними. Это есть те 4 исключения, о которых рассказал святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. И кроме этого, для каждого мусульманина приход на пятничную молитву является обязательным. И кроме этого, особенная подготовка к этой молитве тоже является обязательной. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который принес последний, совершенный и завершенный шариат, закон Божий, то учение, которое связывает человека с Богом, хотел всегда видеть своих последователей, находящихся на высоком уровне духовности. Он различными путями обратил наше внимание на то, как человек должен стараться спасти себя от грехов и как он должен обрести приближение ко Всевышнему Богу. И как он должен всегда стараться сделать свои добрые дела постоянными. И как он должен стремиться к достижению цели своего создания. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, неоднократно говорил: пятикратные молитвы, пятничная молитва до следующей пятничной молитвы и Рамазан до следующего Рамазана становится искуплением грехов, совершенных человеку между ними, до тех пор, пока он остерегается совершения больших грехов. Это является для нас наставлением от святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, которое не только спасает нас от грехов, но и более того, создает для нас прощение за них. И более того, оно увеличивает духовность того человека, который действительно после совершения молитвы уже ждет следующую молитву. Действительно, никакой грешник и злодей, лишающий прав других людей, не будет думать о том, чтобы после совершения молитвы готовиться к следующей молитве. И не бывает так, чтобы человек, совершив молитву, погрузился в грехи или начинал нарушать права других людей, или притеснял других людей, и кроме этого совершал также и большие грехи. Если есть такой человек, то его молитва не является молитвой. Если есть такой человек, который нарушает права других людей, то его молитва не ради Бога, и он не думает о своих грехах. И если есть такие молящиеся, то они причисляются к тем молящимся, молитва которых становится причиной их гибели. И согласно Священному Корану, их молитва бывает возвращена им.
А затем святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, обратил наше внимание к совершению пятикратных молитв, сказав, что их совершение со всеми условиями и повелениями, данными Всевышним Аллахом, является обязательным для вас. Он также обратил наше внимание к совершению пятничной молитвы, чтобы мы сохранили в себе до следующей пятницы то ощущение добра, которое мы обрели из-за благословения пятничной молитвы и проповеди имама, и чтобы мы старались следовать ей. И тогда одна пятничная молитва избавит вас от пороков, совершенных между ней и предыдущей пятницей, и она устроит для вас прощение грехов. В этом хадисе святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказав от одной пятницы до следующей пятницы, разъяснил важность и обязательность каждой пятничной молитвы, и также он разъяснил важность месяца Рамазан. Значит, человек, постоянно совершающий благие дела и придерживающийся их, спасает себя от грехов. Так что совершение молитв должным образом является обязательным. Регулярное совершение пятничных молитв тоже является обязательным, и если Рамазан проводится с соблюдением всех условий, данными Аллахом, то есть благословение становится искуплением для человека и примножает его в совершении добрых дел. Если мы хотим следовать истинной богобоязненности, то соблюдение всех этих вещей является обязательным. Если мы хотим обрести приближение ко Всевышнему Богу, если мы хотим, чтобы все наши грехи были прощены, то нам необходимо идти по тому пути, о котором сообщил нам Всевышний Аллах, и следовать Его учениям. Таким образом, Всевышний Аллах даровал нам ежедневную программу действий, еженедельную программу действий и ежегодную программу действий, которые являются крайне необходимыми для духовного совершенствования человека. И тот, кто проходит через все эти этапы, тот получает прощение от Всевышнего Бога. Таким образом, благодаря этому важность пятничной молитвы стала еще более ясной. В ежегодную программу действий Всевышний Бог включил месяц Рамазан, а не Джуматуль Вида, последнюю пятничную молитву Рамазана. То есть Он не повелел только через год совершать последнюю пятничную молитву в месяц Рамазан, а повелел соблюдение поста и всех молитв в месяц Рамазан. Для того, чтобы обрести благословение пятничной молитвы, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, объявил каждую пятничную молитву, наступающую через каждые 7 дней, очень важной и средством обретения прощения. То есть каждая наступающая пятница должна свидетельствовать о том, что мы проводили эти дни со страхом пред Всевышним Аллахом, и мы не совершили сознательно никакого дела, которое сделало бы нас подпадающими под гнев Бога. И в этом случае Всевышний Аллах прощает все наши мелкие ошибки, недостатки и слабости. Каждая пятничная молитва свидетельствует перед Всевышним Аллахом о том, что этот человек старался провести эти дни от пятницы до пятницы, будучи богобоязненным. Также наши ежедневные молитвы, которые мы совершали с целью снискания благоволения Всевышнего Бога, будут свидетельствовать в нашу пользу. И также в нашу пользу будут свидетельствовать наши посты месяца Рамазан. И искупление означает, что эти поклонения будут свидетельствовать в нашу пользу и устроить для нас прощение Всевышнего Бога. А затем в другом месте святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, разъяснил о важности и красоте пятничной молитвы следующими словами.
Наилучшим из дней является пятница. Призывайте больше на меня благословений в этот день, потому что в этот день ваш дуруд представляется передо мной. Призывать дуруд благословения на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, является повелением Всевышнего Аллаха, и это повеление навсегда. То есть это представление перед ним нашего дуруда тоже навсегда, а не было только при его жизни. То есть это является тем благословением пятницы, которое продолжается вечно. Нигде не сказано о том, что перед ним будет представлен только дуруд Джуматуль-Вида, последней пятничной молитвы Рамазана. А более того, перед ним будет представлен дуруд каждой пятницы. Счастливыми являются те из нас, кто обретает благоволение этой милости, и, будучи присоединившимися к призывающим дуруд, становятся наследниками милости Всевышнего Аллаха. Аллахумма салли аля Мухаммадин ва аля али Мухаммадин, кама салайта аля Ибрахима ва аля али Ибрахим, иннака хамидум маджид. Аллахумма барик аля Мухаммадин ва аля али Мухаммадин, кама баракта аля Ибрахима ва аля али Ибрахим, иннака хамидум маджид. Так что это есть те благословения пятничной молитвы, для обретения которых мы всегда должны прилагать усилия. Всевышний Аллах много дарующий. Он говорит, что если вы, следя за важностью пятничной молитвы, оставляете свой бизнес и другие дела ради пятничной молитвы, и для снискания милости Всевышнего Аллаха вы отказываетесь от мирских дел, то вы не только будете развиваться духовно, но и не останетесь лишенными им материальных благ. После совершения пятничной молитвы возвращайтесь к своим делам и ищите милости Всевышнего Аллаха. И Всевышний Аллах вложит благословение в ваши дела. Значит, это является гарантией того, что благословение в ваших делах будет благодаря милости Всевышнего Бога. Если вы ради Него на короткое время пятничной молитвы пожертвуете своим бизнесом, то Он вложит благословение в ваш бизнес, и вы станете обретающими Его милости. Когда вы на какое-то короткое время пожертвуете ради Него своими делами, то Всевышний Аллах, обладающий всей мощью и силой, компенсирует вам все мирские и материальные потери, которые вы понесли ради Него. И Он тот, кто делает благословенным ваш бизнес и дарует вам милость. То есть Всевышний Аллах сказал, что для верующего зарабатывание мирского является одной из милостей Всевышнего Аллаха, поскольку Всевышний Аллах не запрещает зарабатывать мирское. Но при этом Он обращает наше внимание на то, чтобы делать определенные дела в определенное время. Так что для обретения этой милости вам следует приложить большие усилия. Да, после пятничной молитвы ищите милость Всевышнего Аллаха, но помните, что никогда не надо забывать Всевышнего Бога, несмотря на ваше погружение в мирские дела. Более того, ваши языки все время должны поминать Всевышнего Аллаха. Следовательно, ваши мирские дела тоже должны быть ради довольства Всевышнего Аллаха и соответствовать Его повелениям, и в них не должно быть никакого обмана, мошенничества, лжи и проявления лени. Если вы забываете Всевышнего Аллаха и примешиваете эти вещи в ваш бизнес и в ваши дела, то вы становитесь грешниками. Поминание Всевышнего Аллаха должно защищать вас от этих вещей. Как я рассказал в прошлой пятничной проповеди, во время совершения любого дела мы должны помнить о том, что Всевышний Бог нас видит. Когда в нас будет присутствовать такая мысль, то мы будем поминать Всевышнего Бога должным образом, и мы сможем выполнять свои обязанности наилучшим, прекрасным образом. Так что если мы хотим сделать сегодняшний день очень важным для себя,
то мы должны стараться сделать его важным для себя с той мыслью, что когда после того, как мы сегодня или завтра выходим из поклонения в месяц Рамазан на год, но мы не покидаем на год поклонения в пятничный день. Более того, для нас следующая пятница является так же важной, как и сегодняшняя. И сегодня мы обещаем избавиться от тех недостатков и слабостей, которые были у нас в прошлом. Если в нас будет присутствовать такая мысль, то мы не прощаемся с пятничной молитвой, а более того, мы прощаемся со своими пороками, своими недостатками, своей слабостью, своей ленью, и мы просим убежища у Всевышнего Аллаха и об избавлении от них навсегда. И обретением благословения месяца Рамазан и называется то, что те дела, которые мы имели возможность совершать в месяц Рамазан, если даже не увеличивать их уровень, то, по крайней мере, оставить их на том же уровне, на каком мы их совершали в этот Рамазан до следующего Рамазана. Таким образом, среди нас не должно быть тех, у кого есть мысль, что мы прощаемся с пятничной молитвой, и у нас не должно быть такой мысли, что мы прощаемся с Рамазаном, и не должно быть такой мысли, что мы прощаемся с теми поклонениями, которыми мы наслаждались в месяц Рамазан. Если когда-либо у кого-то в сердце появляется такая мысль, то он отдаляется от цели своего создания. И тот, кто отдаляется от цели своего создания, тот отдаляется от богобоязненности. И он не может быть обретающим милости Всевышнего Аллаха. То есть все то, что мы старались обрести в месяц Рамазан, мы сами теряем, и мы лишаем себя той победы и того блага, которое нам обещал Всевышний Аллах. Всевышний Аллах в аятах, связанных с постами, объявляет, что конечным результатом постов является обретение богобоязненности. Так что сегодня нам необходимо проанализировать себя, достигли ли мы конечного результата поста месяц Рамазан. Или, по крайней мере, приложили ли мы для этого все усилия. Пообещали ли мы, что мы будем стойко поддерживаться всего того, что мы обрели в месяц Рамазан, и что мы будем двигаться дальше. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, очень подробно разъяснил нам о богобоязненности и ее тонкостях. В одном месте он изрекает: «Снова и снова читайте священный Коран, и вы должны подробно записать у себя список плохих дел». Хазур поясняет: то есть вы должны записать у себя подробно те дела, которые священный Коран называет дурными. Обетованный Мессия мир ему сказал: «И затем, по милости и при поддержке Всевышнего Бога, старайтесь защитить себя от этих пороков. Это является первым этапом богобоязненности». Хазур поясняет, то есть защита себя от пороков является первым этапом богобоязненности. Многие из нас в месяц Рамазан старались слушать уроки Корана и старались понять их. И даже мы сами читали священный Коран, и таким образом нам стало ясно, что является дурными и благими делами. До совершения благих дел еще далеко. Хазрат, обетованный Мессия мир ему, говорит, что первым этапом богобоязненности является составление списка дурных дел, о которых говорит священный Коран, и приложить усилия, чтобы защитить себя от них. И старание защитить себя от пороков приводит человека к первому этапу богобоязненности.
Да, защитить себя от пороков очень важно, но защищать себя от пороков – это не все, и этим не завершается благое дело. Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает. Всевышний Аллах говорит, что это не все, чем Он может быть доволен. Надо защищать себя от пороков, и более того, надо совершать добрые дела, ибо без этого нет спасения. Хазур поясняет, а значит, если вы не совершаете благих дел, то не думайте, что вы обрели богобоязненность, защищая себя от пороков. Если вы хотите обрести приближение Всевышнего Бога, то у вас нет другого выхода, кроме совершения благих дел. И в любом случае вам следует совершать их. Хазрат обетованный Мессия мир ему продолжает. Тот, кто гордится тем, что он не совершает пороков, тот неразумен. Ислам не доводит человека до этого уровня, оставляя его на нем, а более того, он хочет, чтобы он выполнял оба эти пункта. То есть полностью откажитесь от пороков и совершайте благие дела с полной искренностью. До тех пор, пока нет этих двух вещей, спасения не может быть. Так что этот Рамазан и эта пятничная молитва и все наши поклонения должны обращать наше внимание к тому, что если с одной стороны нам необходимо полностью отказаться от пороков, чтобы дойти до первого этапа богобоязненности, то с другой стороны нам необходимо дойти до следующего этапа богобоязненности, совершая благие дела с полной искренностью. В одном месте Хазрат обетованный Мессия мир ему изрекает: «Нет никакого блага в том, чтобы утверждать, я привык совершать молитвы». И совершив молитву в мечети, еще находясь в мечети, человек начинает злословить других, или он говорит такие вещи, которые не имеют ничего общего с благом. И если это так, то это означает, что он еще не дошел до первого этапа богобоязненности. Так что в день пятницы, о котором святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что в нем есть час принятия молитвы, как я уже говорил об этом, мы также должны молиться о том, чтобы тот Рамазан, который полностью избавляет нас от наших пороков и дает нам возможность совершать благие дела с полной искренностью, покидал нас тогда, когда мы уже находимся на пути истинной богобоязненности. И чтобы мы стали продолжающими миссию воздвижения Хазрата обетованного Мессии мир ему, и чтобы мы сделали исламское учение частью своей жизни, и чтобы мы показали миру и сообщили ему о том, что только эта религия связывает человека с живым Богом. И только это та религия, которая обращает внимание и дает наставление человеку о выполнении своих обязанностей по отношению к другим людям. Пусть Всевышний Аллах дарует нам способность сделать это, и молитесь о том, чтобы Всевышний Аллах избавил всех мусульман Ахмади от всех затруднений и проблем и от всякого вида волнений и беспокойств. И также пусть Всевышний Аллах дарует способность всем членам мусульманской уммы, чтобы они уверовали в имама времени и избавились от своих болей и волнений, и чтобы Всевышний Аллах удержал их руки от совершения того зла, которое они совершают друг против друга, и чтобы ислам в каждой мусульманской стране проявился для всего мира в своем истинном блеске. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.